Щоб не позичати гроші до зарплати і зайвий раз не залазити у борги, треба навчитися планувати свій бюджет. Як це можна зробити, знає гість нашої студії. Залишайтесь з нами. Отож, у нас в гостях сьогодні бізнес-тренер, експерт з особистих фінансів Олексій Латенко. Доброго ранку, Олексію. Доброго утра. Дякуємо, що ви звітали до нас. Сьогодні хотілося поговорити про особисті фінанси, як їх правильно планувати, ну і так далі. Зараз спробуємо розібратися. Ваша думка, взагалі, для чого планувати бюджет? Навірно, почнемо з того, що лічні фінанси або деньги, які ви это Значимая часть нашей жизни. Не основная, но значимая. Ну, так. Человек без денег, к сожалению, не может вести тот образ жизни, который он достоин. Угу. А если наша вот семья, например, мужчина, женщина, которая зарабатывает деньги, тратит эти деньги, угу. не ведут учет этим деньгам, то получается, что деньги, как бы они, уходят, Вони ніби є, але да. їх ніби й они как бы есть, их бы нет. Они как бы пропадают, а куда неизвестно, так. и это вызывает стресс. Это, uh -huh. это вызывает стресс, это вызывает неуверенность в будущем. Uh -huh. Поэтому в первую очередь необходимо научиться считать то, что есть. Uh -huh. И после этого уже научиться этим управлять. Для этого нужно заканчивать какие-то курсы, или нужно быть бухгалтером, или <laughs> это может быть какая-то человек, насколько это сложно? Uh, я считаю, что это очень просто. Главное, чтобы было желание в этом разобраться. И для этого есть очень много различных, различной информации, есть книги, есть информация в интернете. Тот, кто ищет, тот найдет. То есть, если я буду, чем может это мне гарантировать что-то, если я буду планировать свой бюджет, то у ну, меня будут деньги, мне на все будет достаточно и так далее, и так далее. на что это влияет вообще? Смотрите, тут очень важный момент, связанный с самодисциплиной. Ага. Да? Потому так. что просто учитывать финансы это хорошо, но второй момент ⁇ это управлять этими финансами. Uh -huh. Если вы обратите внимание, куда уходит большинство денег, то, как правило, это эмоциональные покупки. Uh -huh. Когда человек видит новый гаджет, uh -huh. девушка видит шубу ну, или автомобиль, и возникает огромное желание получить это здесь и сейчас. Uh -huh. И вот порой вот такие эмоциональные покупки, они приводят к тому, что в личных финансах образуется большая дырка, ну, которую потом надо как-то погашать. Поэтому вопрос самодисциплины, это вопрос тоже очень важный. Но если вы не можете измерить то, что у вас есть, то вы и не можете этим управлять. Поэтому первое, с чего нужно начать, это все-таки измерение, это учет. Яким, это посчитать. Каким чином? Каким чином загори свои вытраты вы, значит, еще делать, Как вы это это сделать? Самый простой пример угу. – это взять блокнот, тетрадочку. Так. Это самый, самый простой пример, который может быть. Угу. И э, каждый день, каждый день, уделять ровно пять минут времени тому, что происходит с вашими личными деньгами. Левую часть вы пишете доходы, которые угу. у вас есть. Это еще пришло? Да. Правая часть э, на листике пишете расходы, куда ушли и какая сумма. Угу. Э, каждый день подводите итог, да? Есть люди, Мне которые злится, получают. В правой колонке будет набагато больше. Так. <laughs> ну, частейше, во всяком разе. Да. Угу. Есть люди, которые получают деньги один раз в месяц. Угу. Есть люди, которые получают деньги несколько раз в месяц. Угу. А есть люди, которые создали несколько источников доходов, и деньги идут к ним из разных частей, особенно угу. те, кто занимается предпринимательством или частной какой-то деятельностью. Угу. Вот. Поэтому учет важен как доходов, так и расходов. Угу. По расходам важно определить категории, к которым относятся ваши траты. Ну, например, категория продукты, ну, так. или категория расходы по квартире, или дети, или автомобиль, или транспорт, если угу. нет автомобиля. В конце дня подводите итог, сколько денег ушло. Так. Потом проходит неделя, через неделю опять подводите. А мы кожен день это Так. Так. Да. В конце недели опять подводим итог, сколько денег ушло. А тут уже за тыждень сколько пришло. И в конце месяца подводим общий итог, сколько денег ушло в течение месяца. Угу. Что мы будем, какую информацию мы получим через месяц? Ну, мы побачим, сколько, сколько пришло за месяц, так. сколько пришло. Так. И важно, чтобы эти суммы как, совпадали или нет? Тут есть три варианта развития событий. Так. А, Может, пер и первый, ты вариант, <laughs> первый, вариант. первый вариант – это когда Сколько пришло, столько и ушло. да? Ну, это идеально так. Мне не что так важно. Вы знаете, я вообще с вами не согласен здесь, потому что это худший прогноз, который может быть. Серьезно? Да. Если то, что приходит, то и уходит. Человек находится в таком, знаете, ровном состоянии стабильного застоя. Стабильный застой это значит, что он не развивается, но и в то же время у него нет, знаете, такого сзади мощного стимула что-то менять. Потому что если мы возьмем второй сценарий, когда доходы меньше, чем расходы, да, то есть расходы превысили доходы, то у человека внутри возникает какое-то чувство, что надо что-то поменять, надо искать дополнительные возможности заработка, нужно что-то делать. Угу. И он начинает над этим задумываться. Угу. Ну и третий вариант это идеальный, к которому надо стремиться это когда а, доходы превышают расходы, угу. остается разница. И тут возникает самый главный вопрос: а что с ней делать? Хм. Потому что. А, Потраты ты на эмоции не <laughs> Это один из вариантов. Так. Это один из вариантов, но он тоже, к сожалению, неверный, потому что Разумею. мы вернемся к варианту номер один, когда так. доходы равны расходам. Да? Я изучаю уже 16 лет тему личных финансов, угу. и я считаю, что самое правильное, после того, когда вы уже разобрались с управлением деньгами, с учетом денег, научились делать бюджет, его придерживаться, следующая тема, которую нужно изучать, это инвестирование инвестирование в те инструменты, которые позволят вам создавать дополнительные доходы. Mm -hmm. Вот это, скажем так, отдельная большая тема инвестирование. Оно на сегодняшний день достаточно непростое, и мы сейчас видим ситуацию, которая происходит в нашей стране, когда mm -hmm. вкладчики выходят на улицу, когда теряют свои сбережения, и здесь, конечно, нужно понимать, куда вы отдаете свои деньги, чтобы mm -hmm. их не потерять, mm -hmm. да, то есть mm -hmm. сохранить, ну и приумножить. Mm -hmm. Ось вот три таких сценарії, які можуть бути. Тобто, э, ці гроші, які залишились, ну, бажано цього прагнути, щоб вони залишилися, їх потрібно правильно використати. Або, можливо, десь відкласти. Як ви вважаєте, як ви взагалі от, ставитеся до цього, щоб десь відкласти його, в не в банк, а в банку, десь там сховати і десь на чорний день приберегти і збирати, складати? Мені дуже приємно з вами спілкуватися, тому що я знаєте, з деякими вещами, вот, готов спорити достатньо довго. Будь ласка. Да, э, мені не Выражение на Черный день, так. прям вот очень не нравится. Вот, Почему? Ну, хочется черных дней. Так. Потому что да, то, что думаем, то и происходит. Я предлагаю так: лучше заменим Черный день на светлое будущее. Ага, то-то ведь на светлое будущее. Так, Ок. Так. Ок. так, второй момент, когда человек откладывает деньги, и они просто у него где-то лежат, ну, скажем так, в надежном месте. Так. То есть надежное место это важно, потому как Здесь если на они просто, да-да-да, так что никто не видел. Вот, он все равно их будет терять, и терять он будет, потому что есть инфляция. Ага. даже если он будет сохранять деньги в, скажем так, иностранных валютах, угу. все равно есть понятие инфляции. И если мы посмотрим на тот же американский доллар как угу. ну, одну из таких резервных валют для сохранения капитала, то за последние сто лет американский доллар 95 раз обесценился. То есть то, угу. что можно было купить за один доллар тогда сейчас ну, стоит так. более 100 долларов. Угу. Понимаете, поэтому… Что уже э, говорить про… Про украинскую гривну, так, да? Так, Ну вот, поэтому здесь тоже надо все делать правильно. Угу. То есть, ну, но всё-таки нужно в этом вопросе мудрость, чтобы потом не стоять с транспарантами под банком и э, просить, чтобы отдали мои деньги. Да, и здесь тоже есть решение, что с этим угу. делать. Ну, первое — это диверсификация ваших инвестиций. То что есть, это означает? Диверсификация — это значит, что, представьте себе, есть корзинка. В эту корзинку вы положили яйца. Да? И вот э, человек, эта корзинка, это его капитал. И угу. Если с этой корзинкой что-то случилось, например, он шел с этой корзинкой, ну я так образно говорю. Ну, да? Так, да. И упал, корзинка упала, яйца разбились, соответственно, он потерял весь капитал. Угу. Да? Я предлагаю раскладывать яйца в разные корзинки. Даже если угу. с одной корзинкой что-то произойдет, а остальные да, его поддержат и смогут перекрыть вот эти потери в одной корзинке. Угу. Второе, э, очень важный момент. Это связано с тем, что делать с теми деньгами, которые э, остались после расходов. То есть предположим вариант, когда человек уже научился управлять своими деньгами, у него есть достаточно большой доход, который перекрывает его расходы, угу. и вот какая-то сумма осталась, угу. да? И вот здесь. Есть, ну, как бы несколько точек зрения. Первое вы уже озвучили, это на эмоциональные покупки потратить. Вторая точка зрения – это отложить все деньги. Но тогда мы подойдем к тому, что качество жизни, которое есть у каждого человека, оно останется на том же уровне. Uh -huh. Да, и скорее всего я уверен, что большинство из наших телезрителей не удовлетворены тем качеством жизни, которое есть у них, ну, это, так, это абсолютно так же нормально. Это у нас в Украине. Да, так. это абсолютно нормально. И даже там, если человек много зарабатывает денег, он всегда хочет больше. Ну, у так. него есть возможности угу. и желание получить больше. И здесь э, тот подход, который я для себя определил, и которому я обучаю, он заключается в следующем: что половину тех денег, которые человек получает дополнительно, угу. отложить на инвестирование угу. да? или сохранить просто. Угу. А вторую половину, которые у нього є, как якраз на эмоциональные покупки, mm -hmm. тобто все вот. ж таки можна, хочеться інструмент для того, щоб ми получали в тому числі удовольствие, і mm -hmm. ну, от я від нього було б неправильно. Mm -hmm. Цікаво, такий собі бонус. Добре, як ви ставитеся взагалі до того, щоб ну, економити. Тому що ну ми живемо в таких умовах, знову ж таки, повторюся, що ну доводиться економити, щось, щось не купувати, те, що хочеться, якісь емоційні покупки потрібно просто відкласти. А можливо, щось і потрібне відкладаєш, тому що ти розумієш, що твої прибутки набагато менші, ніж потрібно. Угу. Як ви ставитесь до економіки? Плохо. Тобто. Мне не нравится слово экономить. Экономить это значит отказывать себе в чем. -то. Ну так. И здесь я предбал, ну, предлагу, предложу, предложу вам заменить слово экономить на слово оптимизировать. Угу. Что это значит? Ну, например, можно хотеть, человек очень хочет вот эмоциональная покупка, новый iPhone. Так. Да, стоит он достаточно недешево. Да? А при этом. Есть много альтернативных телефонов, например, которые сейчас делаются в Китае, uh -huh. которые стоят в пять раз дешевле, чем iPhone, но при этом обладают тем же функционалом, uh -huh. только такой же прекрасной камерой и, по сути, могут выполнять те же функции, кроме бренда. Uh -huh. Это один из вариантов. Второй из вариантов. То есть отводиться від, от такого имиджа, можно так сказать. А, не переплачивать за бренд, uh -huh. да. А, второй вариант, например, вы покупаете продукты в определенном месте, да. Uh -huh. И бывает часто так, что возле дома всегда есть магазин. Э, такой небольшой магазинчик, продукты в дома, что-то mm -hmm. такого плана, где, как правило, цены на продукты достаточно высокие. Mm -hmm. Если тоже к этому подойти разумно и покупать продукты Трешечки реже. Далее. Да, но дальше реже mm -hmm. и больше, и правильно грамотно к этому относиться. Например, приходить в магазин со списком, а не пришел за хлебом, а ушел с двумя такими mm -hmm. торбами. Голодный идти в магазин. Так, так, Да, голодным не идти. Mm -hmm. Вот. И это касается, в общем-то, всех трат, которые есть. Что нужно, чтобы это определить? В первую очередь, вот тот бюджет, о котором мы с вами говорили, угу. личный финансовый план, посчитать свои расходы. Угу. Когда вы их увидите первый раз, особенно кто первый раз считает расходы, конечно, он очень удивится, потому как увидит, как сквозь пальцы проходит множество денег. Угу. И этим можно управлять, можно посмотреть, где можно не сэкономить, а именно оптимизировать. И где-то 10-15, у некоторых людей даже 20% их расходов, за счет этого позволяется сэкономить, угу. ну, в этом случае, да, правильное угу. слово будет, и отложить. Угу. «Зберечь» — хороше слово такое. Ну, так, дійсно цікаво. Цікавий mm. такий підхід. Дякую за нього. Е, ну, у нас залишилася буквально ще хвилинка. От я хотів запитати: багато є людей, які користуються різними гаджетами. І е, там є зараз дуже багато різних от таких додатків для планування бюджету. Як ви mm. до цього ставитесь? Можливо, ви б щось порадили, на що звернути увагу. Очень положительно, і ці програми дійсно дозволяють. уменьшить время на учет денег, и они автоматизируют учет денег. Есть достаточно большое количество программ, вы можете зайти в интернет, посмотреть обзоры этих угу, программ. Главное угу. Попробуйте две-три, выберите та, которая будет для вас самая лучшая, оптимальная. Uh -huh. Они отличаются интерфейсом, они отличаются графикой, отличаются уровнем сложности. Для начинающих, конечно, нужно попроще программу. Uh -huh. Для тех, кто хочет чтобы глубоко разобраться там, с аналитикой, поработать, это есть программы, которые более высокого uh -huh. уровня. Uh -huh. Ну а для тех, кто только начинает, только начинает первые шаги в личном планировании. У мене є програма, яку я лично зробив сам uh -huh. та програма в Excel, вона достаточно проста. Є в ній відеочення, як її правильно використовувати. поэтому буду рад вам її предоставити. Дуже дякую. Я думаю, що ми обов'язково дамо посилання для наших глядачів в соціальних мережах. І що вони бажають, вони можуть скористатися. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. І так невеличку частинку, я так розумію, це тільки невеличка частинка, невеличка. цього питання нам відкрили, але це гарний початок для того, щоб почати щось робити. В плануванні свого бюджету, щоб дійсно жити якісніше. Дякую, що були Дякую. з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про планування бюджету. Сьогодні з нами був бізнес-тренер, експерт з особистих фінансів Олексій Латенко. У нас зараз невеличка пауза, і скоро ми продовжимо.